Доброе утро! Меня зовут Татьяна Рындовская, я инструктор йоги. Сегодня мы выполним комплекс упражнений, которые позволят вам сохранять ваше тело здоровым и молодым. Расстелите коврик и сядьте, скрестив ноги. Садимся ровно, выпрямляя спину. Положите ладони на колени. Потянитесь макушечкой вверх. Сомкните лопатки друг с другом. И почувствуйте напряжение в области поясницы. Направьте взгляд вниз и прикройте глаза на 9 десятых. Сохраняйте все свое внимание внутри. Наблюдайте за дыханием. Сделайте глубокий вдох. Полный выдох. На вдохе мы наполняем грудную клетку. И затем на выдохе полностью опустошаем. Продолжайте дышать глубоко. Откройте глаза. Мы перейдем в позу лягушки. Перенесите опору на стопы, разведите носочки в стороны, а пяточки сомкните друг с другом и не отрывайте их друг от друга во время следующего движения. Кончики пальцев рук на полу. Мы расставляем ладони на ширине плеч. Прижмите подбородок к грудине. Сделайте вдох. На выдохе поднимите таз вверх, прижимая внутреннюю поверхность ног друг к другу. Со вдохом вернитесь в исходное положение, подбородок прижат к грудине. Мы продолжаем двигаться, но уже более динамично, мощное, глубокое дыхание. Выдох вверх, вдох вниз. Повторите 10 раз. Приседания. Останьтесь в нижнем положении, сделайте глубокий полный вдох, полный выдох. Еще 2 цикла вдох, выдох, вдох, полный выдох. После выдоха задержите дыхание, расслабьтесь и сделайте вдох. Перейдите к привычному глубине и ритму дыхания. И сядьте на коврик. Вытяните ноги прямо перед собой. Направьте носочки на себя. С ближайшим вдохом через стороны поднимите руки вверх. На выдохе сделайте наклон вниз животом к бедрам. Чувствуем, как со вдохом наполняется грудная клетка, а с выдохом опустошается. Ощущайте, как расслабляется задняя поверхность ног, как напряжение покидает вас. Ближайшим вдохом поднимите корпус вверх. Сомкните ладони в центре грудной клетки и разотрите их до ощущения тепла. На этом наша практика подошла к концу. Я уверена, что если вы будете повторять ее ежедневно, вы сможете сохранить свое тело здоровым и молодым.